Давайте посмотрим, стучит, гремит и так далее. Думаете о себе. Посмотрим, что к вам стучит, гремит. Так, стучит, гремит, дверь откроет, на сердце, под сердцем, сердце успокоит, стучит. Ваши какие-то действия, ваши решения. Вы что-то тут все в планах, идеях, скажем так, что вы там надумали, от вас зависит. Смотрите, здесь новое знакомство, кстати, стучит к вам. Ну, человек такой вот, знаете, как неторопливый будет. Здесь новое знакомство стучит, и кто-то из прошлого еще может явиться. Гремит. Какие-то приятные моменты из прошлого к вам гремят. Да, проявится какой-то человек вам из прошлого. Человек, который как потерялся неожиданно, а тут решил заявиться, как ни в чем не бывало. Поняли? Вы его, кстати, ждете. Дверь откроет все-таки, да, какой-то молодой человек, достаточно энергичный. Человек, который решил, что я хочу быть с тобой. Ты мне нужна. Человек вас любит, даже если и этого не показывает. На сердце какие-то ваши надежды на прекрасное исполнение чего-то там. То, что вас изнуряет, изнывает. На сердце у вас все-таки какой-то молодой человек, который, по вашему мнению, какой-то неясный, непонятный. Но здесь вы его ждете. А он здесь в колебаниях. Да-да, нет-нет. Но все-таки припрется. Примет решение и придет. Под сердцем очень страданий много. Скажем так, сердце ваше изрезано кинжалами. Накручиваете встречу, ждете с кем-то. Очень хочется встречи вам. Мечтаете, под сердцем ждете каких-то вестей от какого-то парня, который сейчас занят чем-то своим. И сердце успокоит. Узнаете что-то. Скажем так, здесь узнаете какую-то информацию про какого-то молодого человека. То, что вы ждете, он даст о себе знать. То, что вот вы за ним где-то там наблюдаете, он за вами наблюдает, у вас обоюдное наблюдение, и сердце успокоит его проявление. Вы с этим человеком проходите какие-то уроки по жизни. Здесь неожиданное заявление будет. Сердце успокоит исполнение вашего желания, связанное с мужчиной. Он к вам приедет. То есть изношенное ваше сердце успокоится. Вы приобретете то, к чему стремитесь. Гармония и любовь идет. Любовь успокоит ваше сердце. И благополучие в отношениях. Причем приятная встреча идет. Время провождения очень хорошее.